Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін пішов в банк Україні. Не спить сьогодні. Сьогодні на болотах на ранок фаєр-шоу. Помста за останні удари по київській дамбі. Помста за удари по сумах у вербну неділю та на пасху партизана після ударів по Україні та пораду 9 травня. Активізувалися Путін, підніме економічний білий прапор. та Британії нарешті Вводять страшні санкції. Сі йому тепер не допоможе. А зараз руками партизан трясе окупантів. Удар по Дамбі та Курчатові. Та в білоруські. І області пишуть, що ЗСУ підірвали дамбу на сеймі, аби зупинити просування резервів противника. Колони ешелони затопили по болоті, танки сильно не наїздяться. Вже відомо про 390 загиблих наслідок прориву російської позиції окопи, лінії оборони та штаби. Просто змило. Ох, і гарний тактичний удар вийшов. Нерге заклали вибухівку шлюзаха. ЗСУ накрили ракети та дрони. Грязьової потіка зносить все. шторму, який почався декілька днів тому в Курську. Продовжується скид води. Серія потужних вибухів Курчатові. Дамба Курчатова серйозно пошкоджена. в Курчатові та кориську є прорив. Річка Сейм вийшла з берегів. Ох і подобається. Це нам, якщо не пожежа, то вода змиється нечистоти. Ядерні сховища станції також евакуюють. Ситуація по всій країні критична. Патрушев скликає радбез, хоч і тимчасового перемир'я готові підписати, будь-що, аби хоч трохи зупинити війну. Зокрема, бойові дії в куриську та справитися і стихійними лихами у середині країни. Крім того, прориви знищені дамби, і знищені в Білгороді контрнаступ окупантів та їхня оборона затонула і захлибнулася. В той же час сама Росія. готовится подрывать и дамбы. Россия готовится подрывать дамбы от Киевской ГС и водохранилища, чем это грозит, пишет телеграм-канал всего Чаоку, дали ли оригиналу. Наблюдали сегодня за заявлениями МИД РФ, а говорящая голова Министерства Марии Захарова заявила, что Киев якобы готова подрывы дамбы Киевской ГС водохранилища с целью обвинить в этом Москву. А зачем Киеву это делать, Захарова не объяснила, но, ну, видимо, чтобы обвинить Москву, а то ее и так не в чем обвинить. Практика этой войны показывает, что когда Россия готовится очень какую-то гадость. Она перед этим публично обвиняет в подготовке потопных планов Украину, реально ли Кремль готовится взрывать дамбы, что будет, если эта катастрофа произойдет, давайте разбираться. Россия готовится к новым терактам в Украине, и так Захарова сказала прямо, Украина ведет подготовку к разрушению дамб Киевской ГЭС и Каневского водохранилища, обвинит в этом Россию, в принципе, на этом спич Сахаровой закончился. Почему это важно? Потому что в контексте текущего конфликта между Россией и Украиной не единожды происходили ситуации, когда Москва обвиняла Украину в подготовке к разрушению инфраструктурных объектов, а затем эти объекты действительно подвергались атакам или разрушениям. Естественно, не с нашей стороны. То есть, суть тут проста. Если ты хочешь что-то раздолбать, обвини в таких планах врага, потом ударь по объекту и заяви, что это сделали не украинцы. Как говорил Большой, Лебовский в классическом фильме великолепный план, надежный, как швейцарские часы. Когда такое было, мы не с пустого места так тревожимся и вспоминаем типичное поведение России. Давайте вспомним характерные примеры, подтверждающие подобные но тактику РФ. Каховская ГАЗ – одним из наиболее значительных примеров является разрушение Каховской ГАЗ. РФ неоднократно утверждала, что Украина планирует и атаковать ГАЗ. В результате станцию подорвали, и в силу разрушения плотины произошли затопления значительных территорий, что привело к гуманитарной катастрофе с огромными экономическими потерями. Украина, в свою очередь, справедливо обвинила в теракте Россию. Мариупольский драмтеатр в марте 2022 года Россия заявила, что украинские военные используют здание драматического театра Мариуполя в качестве укрытия для своих операций и складирования оружия. Через некоторое время театр подвергся жуткой бомбардировке, что привело к гибели сотен или даже тысяч мирных жителей, которые укрывались там от боевых действий Украины и международное сообщество. Обвинили Россию в предпринимательной атаке на гражданские объекты. Москва, естественно, все отрицала. Как мы видим, это типичная тактика России. Обвините нас в подготовке атаки, которую они же сами и готовят. Не будем удаваться в эмоции писать о запределенном цинизме подобных действий. Давайте лучше подумаем о Том, чим грозить України нічтежені Дамбна, Київська Ґес і Каніві редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.